Казалось бы, майская проблема решена. С 1 июня горячая вода вновь появилась в домах граждан. Но на данный момент остается нерешенной дальнейшая судьба договора теплоснабжающей компании «Вертикаль» с компанией «Урал Севергаз». По словам генерального директора «Вертикали» Максима Переверзева, основной долг за потребляемый ресурс лежит на населении. В расчетном центре «Урала» сегодня тесно и душно, но несмотря на это пенсионеры выстаивают очереди для того, чтобы своевременно заплатить за коммунальные услуги. Но счета за квартиру приходили очень большие. Но ну, в последнее время вот какие-то перерасчеты провели, и я считаю, что нормальные стали эти показатели. Единственное, за электроэнергию постоянные у нас приходят счета огромнейшие. Хотя я вот допустим одна живу, и у меня я не пользуюсь столько энергии, сколько мне приходит. И каждый раз прихожу, и пересчет мне делают, и, и пересчет он, конечно, в мою пользу и гораздо меньше. Народ в них понедельник тоже влияет. Много приходит. После выходных, кажется, нормально работает. Наверное, даже и хорошо. Народу -то много. Прекратить. крутить. 40 киловатт нагорело, это будет 102 рубля. А за общие домовые она оплачивает 120 рублей это причем за май. Май в основном был светлый, так сказать. День тут написано, за день нагорело на 76 рублей, за ночь нагорело на 42 рубля. Почему днем-то больше в мае нагорело? И почему такая сумма превышена общей домовых? 100 рублей, 102 рубля за 40 так сказать, киловатт, и за общедомовую 120 почти. То есть я считаю это несправедливо. Виновато ли население в огромных долгах? И как бороться с должниками? На этот вопрос жители города отвечают по-разному. Вот у нас в доме есть несколько должников. А я не понимаю, почему общедомовые вот эти, вот за электроэнергию во всяком случае, почему должны... Я одна живу, у меня квартира большая. Почему с моей площади, а не моего потребления? Специально установлены счетчики, энергосберегающие лампочки. А, это самое, а электроэнергия значит, у меня потребляется в квартире меньше, чем с меня требуют э, за общедомовые. Квартиру не надо продавать. Пускай платят. Вот и все. Да я вот могу сто процентов сказать что если я свое окружение посмотрю вот нет ни одного человека кто бы не платил люди как только получают бегут прямо это сказать земля горит под ногами чтобы заплатить вот нет ни и и в далеком окружении тоже нет людей которые бы не платили я не знаю поэтому это все наговор на то что население не оплачивает кристина петрова артем бородкин информационная программа день города